Всем привет! Сегодня я покажу, как сделать арбалет. Нам понадобится 4 фломастера или карандаша, резинки и 2 канцелярские резинки. Можете больше взять. Берем 2 карандаша, желательно одинакового размера. 2 резиночки берем. Так. И... Так. И с, и с следующей стороны берем, так Так само делаем следующую заготовку. Берем резинки и перекручиваем. Так само берем в следующую сторону. Берем резинки и перекручиваем. Получается две таких заготовочки у нас. Берем, э, вот так делаем, так, как арбалет. Берем две резиночки, можете одну. И надеваем туда. Открывалась она. Да. Так, маленький надеваем. надеваем еще вещинки. Так, так, и последние две. Так, потом берем две канцелярские. Ну, у вас может и больше, может и меньше. И сюда надеваем. Самый следующий. Получается у нас такая заготовка. Потом берем э, карандаш или крейду, делаем там отверстие, э, надеваем сюда и вот так стреляем. Всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайк.